Ребят, это один и тот же блок, просто это... Я... Как там? Хотела так именно сделать, но вспомнила, что мне надо, чтобы меня видно было. Так что вот, Марусечка, давай, укладывайся. Я сейчас такую... Я свет включу, она при свете засыпает, потому что как бы темно. Как бы уже не можно свет включать. Потому что я как мне читать с таким зрением, как у меня. Ложись, Марусечка, так. Давай. Так, иди ко мне на ручки пока что. В памперсе. Маруся до сих пор. Это много батушечек, да. Ложись. Сползай маленько. Угу. Вот, Маруся улеглась. Так, а я теперь открываю книгу «Русалочка», да? Маруся. Глубоко, нет, довольно глубоко, ты тоже не 10 раз читала сказку уже. Наверху не другую. Или другую книгу. Давай все-таки это, но... Лохматая невеста. Что-то не помню такое. Сказки. Ну ладно. Лохматая невеста, лохматая невеста. Угу. Птица. Ну, господи, я просто не знаю, какой еще рассказ тут есть. Лохматая невеста, ладно. Жил-был в воде... Нет, давай. Просто мы эти уже сказки прочитали. Птица. Вот, то есть я эту же книгу перечитала. Вот. Мы с Марусей перечитали. То есть сегодня Маруся, походу, без сказки, да? Ладно. Я сейчас колыбельную буду рассказывать. Я ниоткуда не читаю, все. Вот, то есть у меня телефон, я его держу, вот. Все. Давай. Готова? Да, я свет выключу, хорошо, Марусечка. О, спи, младенец. Нет, сейчас хоть. Давайте. Спи, младенец мой прекрасный, баюшки-баю. Спит, ой, смотри, давайте так. Спи, младенец мой прекрасный, баюшки-баю. Смотри тихо, месяц ясный в колыбель твою. Буду сказывать я сказки, песенку спою. Ты ж дремли, закрывши глазки, баюшки-баю. Все. А теперь я тебя поцелую. Все, спокойной ночи, да? И сколько время? Вот я все за... Сколько, стойте, за 5 минут все сделала. Вот, все за 5 минут сделала. Все, Марусечка, укладывайся спать. Я еще хочу посидеть. Ну, Маруся. Еще хочу. Ну, нельзя столько много, Марусь. Хочу. Маруся. Солнышко. Киляп. Ой.
Давай, говори, что ты хотела сказать. Я лягу, если ты... Ой, если я с тобой лягу спать в кроватку твою. Вот она там. Нет, Марусь, надо уже учиться самой спать. Тут же смотри рядом, я могу к тебе ночью перелезть. Поцеловать, обнять, что случилось, спросить, если ты заплачешь. Ну а сразу-то, если я заплачу, то тебе будет ехать просто ко мне перевернулась и спросила, что такое. Ну, Маруся, ты развалилась на всю кровать, а мне вот толечко места. Ну ладно, все, я спать. Все, ребята, всем пока-пока. Я чешу вот эту, я не знаю почему. Мне жарко. Мне жарко. Ладно, вы были на канале Вика Перчик. И всем пока-пока, да, Маруся? И всем пока-пока.